А у вас тоже после рождения детей стиральная машинка работает практически без остановки? Раньше я покупала стиральные средства отдельно для детей и отдельно для взрослых, пока не нашла то, что подойдет абсолютно для всей семьи. Сразу хочу показать вам, как справились эти средства после детской неожиданности. Не осталось ни пятнышка. А к пятному водителю этой фирмы у меня просто отдельная любовь. Он справляется реально с любыми пятнами. Вот, например, пятна от какао. Ребенок пролил его себе на штаны. И каково же было мое удивление, когда отстиралось все на 100%. И теперь мне все равно, чем испачкается ребенок, потому что я знаю, что средство с этим справится.